Средь шумного бала случайно, в тревоге мирской суеты, тебя я увидел, но тайно твои покрывала черты. Лишь очи печально глядели, а голос так дивно звучал, как звон отдаленной свирели, как море, играющий вал. Мне стан твой понравился тонкий, и весь твой задумчивый вид. А смех твой грустный и звонкий, с тех пор в моем сердце звучит. В часы одинокие ночи люблю я усталый прилечь. Я вижу печальные очи, я слышу веселую речь. И грустно я так засыпаю, я в грезах неведомых сплю. Люблю ли тебя, я не знаю, но кажется мне, что люблю.